Приветствую всех рыбаков-охотников, зрителей нашего канала, всех, кто меня знает. Я Александр Мельников. Мы производим вездеходы «Ветер». Стояли морозы у нас, и по утрам 46 было, 40 днем, то есть очень холодно, неохота было никуда нос высовывать с тепла. И накопились вот у нас необкатанные вездеходы. На базе еще стоят, следующие выходные будем катать. Выгнали 2 вездехода. На вид эти вездеходы как бы одинаковые, да? Потому что это уже решили мы назвать в новом кузове вездеход «Ветер», «Ветер Про». Ну, как все модные, да, называют свои вездеходы «Прошка». Ну, то есть у нас тоже будет это «Ветер Про». То есть оба вездехода в кузовах «Ветер Про» на вид одинаковые, но по внутрянке они разные. А у этого вездехода мосты ниссановские, и шины Форестер 1470 шины, 1470 на 600. Раздатка 66-го или Садко, не помню. Степа подсказывает, что не помню. Разгадка 66? 66, да? Да, ну вот сейчас ехал на ней, работает на повышенной, вообще бесшумно. Хорошо, не гудит. У этого вездехода кенгурин, багажник, корзина для канистр, гофра между секциями с козырьком. То есть все как бы тут по максимуму у него установлено. И второй вездеход. Он уже на мостах ГАЗ-66 и на шинах «Мамонт». Также у него раздатка ГАЗ-66, ну и, соответственно, и карданы ГАЗ-66, и вся начинка 66-го. Здесь, в этом вездеходе, присутствует, заводская своя блокировка в мостах. Так же само здесь присутствует подкачка. Ну и также на нем кенгурин. Даже вот такие вот тросиковые веткорезы сделали на углы. Также багажник, также корзинки под канистры. Здесь вот такие блатные фары поставили. И на обоих вездеходках установлены Red BTR лебедки на 6000 ЛБС. Ну, это 3-тонная лебедка, да? Да. Здесь тоже такая же лебедка. Вот. Red BTR 6000. Ой, на улице, конечно, Хьюз. Прохладненько. Мы бегло рассказали про вездеходы. Меня уже там... Грузимся, не мерзните. Поедем. Меня уже там конючат. Что, все одно по одному. Ну, вездеходы идут одинаковые, маленькие, есть отличия. Вот люстры на обоих вездеходах. Вот боковой свет на том вездеходе установлен. Люки в обоих секциях. Ну, то есть, все то, что мы делаем, если нам это заказывает заказчик. Сейчас мы хотим пойти, сегодня выходной, суббота, в кабине тепло. Несмотря на то, что на улице холодно, морозец с ветром. Мы сейчас пойдем по маршруту вдоль реки, и общий пробег у нас составит 40 километров. Вот 2 вездеходами сегодня нам задача пройти 40 километров, проверить их, хоть маленько обкатать, испытать. В поездку мы пока ни в какую не едем. Собираемся в феврале на Байкал, большой пробег будет по Байкалу. Все тоже снимем, покажем. Но сейчас выдвигаемся, поехали и будем снимать на ходу.
Снегу на самом деле по колено, местами больше, но машины идут, не проваливаются. Вот сколько там, может, сантиметров 20 след. А ногами выходишь по колено. Где дрон-то? Поднялся? Тебе вот это, перелететь вот эти деревья надо. Фига тут. Кустики, блин. Вот здесь вот смотри, он туда залети и вывись впереди, перед нами. И зависни над речкой. Ох ты, я провалился. Так, что это, дрона садить, наверное, надо. Потому что меня, наверное, Степой сейчас надо цеплять и вытаскивать. Нет, я вылез. Так, речку сломали. Лед не держит. Ну что, правее взять, все равно лед сломается, да?
Дрон-то где?
Здесь снегу не очень много. Ой, вот. Да, по колено снег. Вездеходы идут. Там напишут сейчас в комментариях, что вы колеса не спускаете. Даже колеса не надо спускать. Они спокойно катятся по этому снегу. То есть не вопрос, несмотря на то, что центральная подкачка на вездеходе, вот на Мамонтах, он спокойно по этому снегу бежит, по колено глубиной, не напрягается. Да, Степан? О, Ну вот снег надо было снять по это. а я рядом с колесом сейчас стану. А там нету снега. Есть. А где дрон? Сзади. Вот зайди вот сюда. Нет, стой. Вот сюда зайди. Покажи глубину. Ну. Снега по колено. А он и здесь, он накатанный просто. Здесь тоже так же. А, нет, здесь поменьше. На. Так, ну мы едем по маршруту, уже солнце садится. И я так думаю, что мы вернемся сегодня по темну, поэтому решили записать вот здесь посреди дороги прощание. Как бы спасибо, что смотрели нас. Подписывайтесь, ставьте лайки, как это модно говорить. Запишем сейчас прощание и поедем дальше. И по темну уже вернемся домой. Ну как бы машины полпути прошли, 20 километров. Машины себя пока нормально ведут, ничего не текет, ничего не отвалилось. Все нормально работает. Ну, сегодня суббота, завтра еще воскресенье. Завтра я буду обкатывать дальше еще эту машину. Ну все, всем спасибо, что смотрели. Всем пока. Как они по снегу-то швалят. Так если бы ты еще спустил колеса, мы что лучше Вообще я пошли? ничего не делал. Я даже пониженную еще не включал.